К вам приходит заказчик и говорит: стены белые, что вы тут сделали, у вас прошла неделя. А теперь посмотрите наверх. Каждый уголочек, каждую линию, каждый паз, каждый стык нужно прошкурить, им нужно заниматься. Потом это все прогрунтовать и только потом уже красить. Так вот, все это время это будет белого цвета. И поэтому, так сказать, революции вы не увидите, но просто объясните на пальцах своим заказчикам, что данная работа она трудоемкая. Потому она и стоит таких денег, потому что можно просто уйти в какую-то комнату, где есть объем, и бабахнуть его, да, заработать. А это пускай кто-то делает, кому нечего делать. Но тем не менее, это тоже работа, и она занимает огромное количество времени. Всем пока.